Свинка Пеппа. Я свинка Пеппа. А это мой младший братик Джордж. Это мама свинья. А это папа свин. Свинка Пеппа. Радуга. Пеппа и ее семья едут на прогулку в горы. Мы уже почти приехали. Нет еще, Пеппа. Давайте играть в игру. Пусть каждый заметит машину своего любимого цвета. Да! Мой любимый цвет зеленый. Мой оранжевый. Мой красный. Джордж, а какой цвет любишь ты, Энни? Любимый цвет Джорджа синий. Посмотрим, какая машина появится первой. Хорошо! Вот киска Кэнди на зеленой машине. Хо-хо, зеленая, это мой любимый цвет. Я выиграл. Здравствуй, Кэнди. Здравствуй, Пеппа. А вот пес Дэнни на оранжевом эвакуаторе дедушки пса. Оранжевый, и я выиграла. Здравствуй, Дэнни. Здравствуй, Пеппа. Хо-хо, вот еще одна машина. Это Сюзи. Здравствуй. Здравствуй, Пеппа. Инни. Да, Джордж, она синяя. И ты выиграл. Какая глупая игра. Красной машины нигде нету. Одна красная машина есть, Пеппа. Где? А какого цвета наша машина? А она красная. Я выиграла, я выиграла. Семья приехала в горы. С вершины мы увидим замечательную картину. Мы приехали. Ура! Посмотрите, какой чудесный солнечный вид. Ну вот, дождь пошел. И где твой чудесный вид? А, вот чудесный вид. Это лоток с мороженым «Мисс Кролик». Здравствуйте, мисс Кролик. Здравствуйте, папа свин. 4 порции, пожалуйста. Какое вам мороженое? Мятное, апельсиновое, клубничное и черничное, пожалуйста. Хорошо. Смотрите, что я принес. Мороженое! Это наши любимые цвета. Верно. Мне зеленое. Оранжевое мне. Клубнично-красное мне. А Джорджу? Инни. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Холодный зимний день. Сегодня очень холодно. Пеппа и Джордж надели шапки, шарфы, пальто, варежки и сапоги. Смотри, деревья без листьев. Зимой деревья теряют листья. Пеппа и Джордж нашли лужицу. Пеппа и Джордж любят прыгать и скакать по лужам. Я первая. Так холодно, что лужа покрылась льдом. Она очень скользкая. Это не смешно. А вот мама свинка и папа свин. Ух ты, да это же лужа. Папа свин любит прыгать по лужам. Нет, папа. Чуть не упал. Хорошо, что я умею держать равновесие. Папа, лужи такие скользкие, в них не попрыгаешь. Не страшно. Давайте покормим уток. Ура! Пеппа и Джордж любят кормить уток. Привет, утки! Мы принесли вам хлеба. Утки любят хлеб. Так холодно, что пруд тоже замерз. Лед очень скользкий. Простите нас, уточки, но вы такие смешные. А вот и снег пошел. Снег! Пеппа и Джордж обожают снег. Джордж,
Давай ловить снежинки. Пеппа и Джордж ловят снежинки. Джордж поймал снежинку. Пеппа поймала снежинку. А вот и овечка Сьюзи на саночках. Привет, Пеппа. Ух ты, Сьюзи, у тебя санки. Мы всегда катаемся с большой горы. Там столько снега. Хотите, пойдем на гору и посмотрим на них? Хотим. Друзья Пеппы катаются на санках с большой горы. Ой-ой-ой, Джордж поскользнулся. Ты смешной, Джордж. Джорджу совсем не смешно. Горка такая скользкая. Лучше я понесу Джорджа. Папа, понеси меня тоже. Ладно, Пеппа. Смотри, не поскользнись сам, папа свин. Не бойся, мама свинка. Ты помнишь, я умею держать равновесие. Хотите на перегонки? Да! Старт! Внимание! Марш! Вот и все. И мы на вершине. Осторожно, не поскользнись, папа свин. Я не поскользнусь. Папа, как большие санки. Мы всех обогнали. Ура. Пеппа и Джордж победили. Молодец, папа! Мой папа – самые быстрые санки. Это не смешно. Чуточку смешно, папа свин. Пожалуй, правда смешно. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Ссора. Пеппа играет с овечкой Сьюзи в карты. Звезда, я выиграла. Пеппа и Сьюзи лучшие подружки. Рыбка, я выиграла. Ты жулишь. Вот и нет. Ты подглядела. Неправда. Я больше не буду с тобой играть. А я не буду играть с тобой. Ну вот, Пеппа и Сьюзи поссорились. Мама овечка приехала за Сьюзи. Пеппа, попрощайся с Сьюзи. Я с ней не дружу. А я с ней не дружу. О, уверена, вы помиритесь. Вы же лучшие подруги. Это не смешно. Мы больше не подруги. Папа свин приготовил ужин. Пеппа, Джордж, ужинать. У нас спагетти. Что с тобой, Пеппа? Пеппа немного поссорилась с Сьюзи. Но я уже скучаю по Сьюзи. Давай ей позвоним. Привет, миссис Свинка. Можно Пеппе поговорить с Сьюзи? Привет, Сьюзи. Привет, Пеппа. Мы можем дружить, если ты извинишься. Зря я сказала, что ты жулишь. Хотя ты и жулила. Да? А я вообще зря с тобой дружила.
и ладно. Я найду себе новую подругу. Чудесный солнечный день. Кити, на карусели со своим лучшим другом Пони Педро. Джордж качается на качелях со своим лучшим другом Ричардом. А овечка Сьюзи совсем одна. Пеппа играет в мини-гольф. Тоже одна. А вот и слоненок Эмили. Можно мне попробовать? Да! Эмили, Сьюзи мне больше не лучшая подруга. Хочешь быть моей подругой? Но моя лучшая подруга Кэнди. Зоя, ты хочешь быть моей лучшей подругой? Но моя лучшая подруга Ребекка. Привет, Сьюзи. Привет, Пеппа. Молодцы, я вижу, вы помирились. Мы не мирились и никогда не помиримся. Думаю, вам пора все уладить. Пеппа, извинись перед Сьюзи. Только пусть она извинится первая. Если она извинится первая. Я знаю. Я досчитаю до трех, и вы извинитесь одновременно. Ладно. 1, 2, 3. Прости. Вы снова лучшие подруги. Ура! Сьюзи, поиграем в мини-гольф? Поиграем. Пеппа и Сьюзи снова лучшие подруги. Я первая. Теперь я. Мой мяч в лунке. Я выиграла. Но загнал его мой мяч. Я выиграла. Ты нарушаешь правила. Нет, это ты нарушаешь. Я выиграла. Нет, я выиграла. Вы совсем одинаковые. Поэтому Сьюзи моя самая лучшая подруга. А Пеппа моя самая лучшая подруга. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Катание на коньках. Сегодня Пеппа с семьей пошли кататься на коньках. Это весело. Пеппа и Джордж раньше не катались на коньках. Слушай, Джордж, ты плохо катаешься на коньках. Так что делай, как я. Уверен, у всех получится. Да, а у меня лучше всех. Сначала нам нужны коньки. На катке все носят коньки. Привет, мисс Крольчиха. Привет, мама свинка. Вы не могли бы дать нам на прокат коньки? Вот, берите. Спасибо. Развлекайтесь. А вот и Сьюзи, Ребекка, Дэнни, Зоя, Кэнди, Эмили и даже Педро. Привет. Все друзья Пеппы хорошо катаются. Привет. Пеппе тоже хочется на каток. Ой! Всем привет. Привет, Пеппа. Ты первый раз на коньках? Да. Показать тебе, как кататься? Не нужно, Сьюзи. Думаю, у меня получится. Ладно, тогда поехали. Это невозможно. Я больше не хочу кататься на коньках. Не бойся, Пеппа. Все падают, когда катаются. Даже я падаю. Смотри. Глупенький. Джордж, пойдем кататься. Нет. Джордж никогда не катался на коньках, он чуточку боится. Я присмотрю за Джорджем, а ты покажи Пеппе, как кататься. Это не трудно, Пеппа. К
Просто толкаешься и скользишь. Раз, два, скользим. Ну как? Нравится? Раз, два, скользим. Раз, два, скользим. Это просто! Я так сама смогу, мама! Раз, два, скользим. Раз, два, скользим. Молодец, Пеппа. Смотрите, я качусь. У нее здорово получается. Да, я хороший учитель. Тише, Пеппа, ты можешь врезаться. Не бойся, мама, я отлично катаюсь. Ой, а где же тормоз? О, я не показала, как остановиться. Оу. А-а-а, я еду! Берегись! Мама научила тебя кататься, а я падать. Да, я отлично падаю, папа. Джордж, а ты хочешь покататься? Нет. Пойдем, Джордж, не бойся, я научу. Сперва ты должен... Джордж, вернись, я учу тебя кататься. Какой сюрприз, Джордж прекрасно катается. Ого, вы посмотрите. Молодец, Джордж. А теперь поучимся тормозить. Молодец, Джордж. Ты чемпион, Джордж. Да, очень хорошо, Джордж. Для первого раза. Ну что ж, вперед. Да! Пеппе и Джорджу понравилось на катке. Всем нравится на катке. Мама с папой научили меня, а я научила Джорджа. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Крошка поросенок. Пеппа и Джордж едут в гости к своей двоюродной сестре Глови. Сегодня вы увидите не только Глови, но и ее брата. Пеппа и ее семья приехали к дому Глови. Привет! Привет! Всем привет! Привет, Пеппа и Джордж! Это Глови, двоюродная сестра Пеппы и Джорджа. А где же ребеночек? Вот ваш новый родственник. Оказывается, это совсем крошечный поросенок. О, какая прелесть! А это девочка? Нет, это мальчик. О, жаль, что не девочка. Мне тоже. Джордж рад, что это мальчик. Динозавр. Он еще слишком мал для динозавров. Джордж, малыш не хочет играть с тобой. Он хочет играть со мной. Пеппа, он еще слишком маленький для мячика. Но раз он не может играть ни в динозавра, ни в мяч, что же он может? Он может есть и спать. И еще это. Тетя свинка, можно я подержу его? Да, подержи Александра, только осторожно. Александра? Да, это его имя, малыш Александр. Какое большое имя у такой крошки. Он такой славный, хоть он и мальчик. Ой, что за запах? Может, ему нужно сменить подгузник? Фу, что за гадость! Пеппа, в детстве ты тоже носила подгузники. Неправда! Мама, можно мне поиграть с Пеппой и Джорджем в саду? Да.
Глоби, хорошо иметь младшего брата? Да, Александр такой милый. Вот бы и Джордж был таким малюсеньким. Знаю, Джордж может притвориться малышом. Полезай в кукольную коляску. Отличная идея. Нет. Джордж не хочет быть малышом. Джордж, если притворишься малышом, я никогда не буду тебя обижать. Джордж задумался. И можешь играть в мои игрушки. Джордж задумался всерьез. А дома можешь играть в мои игрушки. Джордж решился. Какой славный малыш. Это кошка Кэнди, Алиска Сюзи, Ребекка и Зебра Зоя. Привет! Почему Джордж в кукольной коляске? Это не Джордж, это наш малыш. Нет, это Джордж. Он только притворяется маленьким. Он девочка или мальчик? Девочка. Нет. Джордж не хочет быть девчонкой. Ладно, это мальчик. У меня есть печенье. Малыш хочет покушать. О, нет, ему нельзя печенье. Джордж любит печенье. Разве что одну штучку. Печенье. Какой умненький. Какой красивый. И очень смешной. Лучший поросенок в мире. Джорджу нравится эта игра. А вот и тетя Свинка с малышом Александром. Ух ты, настоящий поросенок. Куда лучше Джорджа? Вот так-так. Джорджу понравилось быть малышом. О, Джордж, ты всегда будешь моим малышом. Поиграем в другую игру. Как тебе охота на динозавров? Джорджу нравилось быть малышом, но быть Джорджем еще лучше. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. У зубного. Каждое утро Пеппа и Джордж чистят зубы. Сегодня Пеппа и Джордж идут к зубному врачу. Пеппа, Джордж, вы готовы идти на осмотр? Я сегодня слишком занята. Я пригласила Мишку на чай. Да, мы очень заняты. Осмотр очень важен. Вдруг ваши зубки заболеют? Ладно, папа. Джордж, твои зубки такие же чистые? Джордж впервые пойдет к зубному. У вас обоих очень чистые зубки. Уверен, врач будет доволен. Пеппа и Джордж пришли к зубному. Они ждут своей очереди. Ох, ждать так скучно. Тут интересные журналы. Они про картошку? Пеппа, Джордж, врач вас ждет. Ура! Это доктор Слон, зубной врач. Привет, Пеппа. Ты чистишь зубы? Да, доктор Слон. Хорошо. Ну, кто первый? Я первая, ведь я же старше. Смотри, Джордж. Садись-ка в кресло. Держись. Открой ротик. Еще шире. Так. Так, посмотрим. Доктор Слон осматривает зубы Пеппы с помощью зеркальца. Надеюсь, ты не ешь слишком много сладостей, Пеппа. Говорить с широко раскрытым ртом не так-то просто. Я все закончил. Чудные чистые зубки.
Она вся в меня. Теперь можно розовую водичку? Да, только не пей, Пеппа. Выплюни. Джордж, твоя очередь. Нет. Джордж не хочет садиться в кресло. Ты можешь держать динозаврика, пока врач смотрит твои зубки. Динозавр. Приятно познакомиться, динозаврик. Но он не настоящий, он пластмассовый. Держись. Ты молодец, Джордж. Ну-ка, покажи мне зубки. Джордж не хочет показывать врачу зубки. Джордж, открой ротик, вот так. А, вот они. Отлично, у тебя очень крепкие зубки, Джордж. Совсем как у меня, доктор Слон. Да. Джордж очень гордится своими зубками. Джордж, а теперь водичка. Подожди, что это? Что случилось, доктор Слон? У этого маленького динозаврика ужасные грязные зубы. О, нет, доктор Слон ужасно рассердился на динозаврика. Вовсе нет, Пеппа. Просто моя работа следить за зубами. Подайте-ка мне поливалку, пожалуйста. Доктор Слон поливает зубы динозаврика специальной жидкостью. Полировщик, мисс Крольчиха. Сейчас будет шумно. Доктор Слон полирует зубы динозаврика. Теперь водичку. Ты прав, Джордж. Динозаврику нужна розовая водичка. О, какие белые зубки у динозаврика. Динозавр. Эй, как страшно! Джордж очень любит динозаврика, особенно с такими белыми зубками. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Дедушкин корабль. Бабушка свинка и дедушка свин решили прокатить Пеппу и Джорджа по реке. Все на борт, матросики. Пеппа, Джордж, наденьте спасательные жилеты. На дедушкином корабле Пеппа и Джордж должны носить спасательные жилеты. На этом корабле я капитан. Так точно, капитан. Так точно, капитан. Когда капитан дедушка приказывает что-то сделать, вы все должны слушаться. Если это не какая-то глупость. Капитан дедушка не дает глупых приказов. Так точно, нет, капитан дедушка. Джордж, поднять флаг. Пеппа, звони Бринду. Слушаюсь, капитан. Бабушка, за штурвал. Так точно, капитан. Полный вперед. Полный вперед. Может, наплыть чуть помедленнее, дедушка? Ты права, бабушка, надо помедленнее, иначе у нас кончится топливо. Дедушка, мне нравится плыть быстро. Не волнуйся, папа, мы еще покатаемся быстро. Эй, там еще один корабль. Это дедушка-пес. Он тоже катает щенка Дэнни по реке. Эй, на корабле, дедушка-пес! Приветствую тебя, дедушка-свин. Привет, Дэнни. Привет, Пеппа. Дедушка-пес лучший друг дедушки-свина. Странно, что твой корабль еще плавает, дедушка-пес. Ему столько же лет, сколько и тебе.
Мой старый корабль побыстрее твоего ржавого корыта, дедушка-свин. Ах так, старый морской пес, на перегонки? Тебя ждет позор, морской свин. Вы ведете себя, как малые дети. Дедушка-пес назвал меня морским свином. А ты назвал его морским псом, дедушка. Ты должен извиниться. Нет, пусть он извинится первым. Дедушка, извинись перед дедушкой-свином. Он же твой лучший друг. Нет, он морской свин. И мой корабль быстрее его. Ладно, морской пес. Кто первый до моста? Тогда на счет три. Раз, два, вперед! Ты начал раньше! А ну-ка догони меня, морской свин! Морской пес! Ну что, быстрее не можешь? Не догонишь? Я выиграл! Ну вот, у дедушки свина кончилось топливо. Браво, браво, капитан дедушка. Наверное, мы плыли слишком быстро. Как же нам вернуться домой? Смотрите, вот дедушка пес. Дедушка пес, можешь нас отбуксировать? Я не хочу, чтобы меня буксировал морской пес. Я не предлагал буксировать морского свина. Вы когда-нибудь повзрослеете? Дедушка, извинись перед дедушкой псом. Я прошу прощения, что назвал тебя морским псом. Дедушка, извинись перед дедушкой свином. Извини, что обозвал тебя морским свином. То-то же. Дедушка пес, вы не могли бы отбуксировать нас домой? С большим удовольствием, мадам. Лови-ка, капитан. Поймал, шкипер. Дедушка свин и дедушка пес лучшие друзья. Дедушка пес буксирует корабль дедушки свина домой. Самое главное, что я все-таки выиграл эту гонку. Дедушка! Глупенький дедушка. Пеппа, звони в Ринду. Слушаюсь, капитан дедушка. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Свинка в серединке. Джордж играет в мячик в саду. Пеппа тоже хочет поиграть. Джордж, ты играешь неправильно. Вот как нужно ловить мяч. А не так. Это ты так делал. Какая же Пеппа бывает вредной. Джордж, вернись, поросенок. Иногда Пеппа уж слишком сильно дразнит Джорджа. Пеппа, ты дразнила Джорджа? Да нет, мама, я учила его ловить. Правда? Я знаю игру, которая ему поможет. Называется «Свинка в серединке». Пеппа, возьми мяч и встань там. А ты, Джордж, стой здесь. Так. Вы будете кидать мяч друг другу, а я попробую поймать его. Я свинка в серединке. Наша мама свинка в серединке. Лови, Джордж.
Ой, не поймала. Джордж поймал мячик. Ура! Молодец, Джордж. А теперь брось мяч Пеппи. Оп, еще разок. О, и еще раз. Джордж не может бросить мяч так высоко. Давай, Джордж, бросай мяч мне. Вот глупый. Я тоже так могу. Пеппа хотела передразнить Джорджа, но она слишком большая. Мяч у меня. Пеппа, теперь ты в серединке. Джордж, лови. Ура! Поймала. Джордж, ты в серединке. Джордж, лови. Лови мяч, Джордж. Лови, Джордж. Джордж, лови. На, возьми, Джордж. Ну вот, Пеппа, ты не должна дразнить Джорджа. Прости, Джордж. Что у вас за шум? Папа, Джордж слишком мал для свинки в серединке. О, уверен, он уже большой. Нет, не большой, пап. Смотри. Лови, Джордж. Ура! Ура! Так нечестно. Нет, честно. Я просто немного помог Джорджу. Мама, ты можешь мне помочь? Конечно, могу, Пеппа. Кидай, Джордж! Лови, Джордж! Пеппа любит ловить мячик. Джордж любит ловить мячик. Все любят ловить мячик. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Папа потерял очки. Папа-свин надел очки. Он носит очки для того, чтобы лучше видеть. Когда папа-свин надевает очки, он видит все четко. А когда снимает очки, то не видит. Все кажется каким-то размытым. Поэтому папа-свин всегда должен знать, где его очки. Иногда папа-свин теряет очки. Пеппа, Джордж, вы не видели папины очки? Он никак не найдет их. Нет, мама. Пеппа и Джордж не знают, где очки папы-свина. Ну вот. Без них папа-свин ничего не видит и от этого все время ворчит. Без очков папа-свин не может читать газету. Что за нелепость? Я ничего не вижу. Кто-то забрал мои очки. Когда ты в последний раз надевал их, папа-свин? Я всегда ношу свои очки в кармане. Но сейчас их там нет. Папа, можно мы поможем искать? Конечно, Пеппа. Если найдете, папа больше не будет ворчать. Я и так не ворчу.
Пеппа и Джордж ищут папины очки. Пеппа ищет под газетой, но папиных очков там нет. Ой. Джордж ищет на телевизоре, но там папиных очков тоже нет. Поищем наверху, в папиной маминой спальне. Пеппа и Джордж ищут в спальне папы свина и мамы свинки. Джордж, осторожно, не опрокинь ничего. Это совсем не смешно. Пеппа ищет под подушками, но папиных очков там нет. Ой. Джордж ищет в папиных тапочках, но там папиных очков тоже нет. Пойдем искать ванную. Пеппа и Джордж ищут в ванной комнате. Очков нет в ванне. Очков нет в унитазе. Это так сложно. Пеппа и Джордж нигде не могут найти папины очки. Мы искали везде, но папиных очков нигде нет. Ну вот, что же нам делать? Боюсь, мне надо научиться обходиться без них. Если ходить медленно, ничего не перевернешь. Вот же они! Папины очки! Папа Свин, ты все время на них сидел? Глупенький. Как же они туда попали? Ума не приложу. Может, ты и глупенький, папа Свин, но зато ты больше не ворчишь. А я и не ворчал. Переведено и озвучено компанией New Media в 2011 году. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Снег. Сегодня Пеппа и Джорджу не сидится на месте. На улице идет снег. Мама, можно нам поиграть со снегом? Да, но на улице холодно, одевайтесь теплей. Ура! Не забудьте надеть шапки, шарфики и варежки. Сегодня очень холодно, и Пеппа с Джорджем надевают шапки, шарфики и варежки. Скорее, Джордж! Пеппа и Джордж оставляют на снегу следы. Пеппа и Джордж любят оставлять следы на снегу. Ай-яй-яй. Это не смешно. Джордж, давай играть в снежки. Пеппа слепила снежок. Пеппа и Джорджу очень весело. Джордж, вернись, поросенок. Ой!
Ой-ой-ой, кажется, это было слишком грубо. Прости, Джордж. Джордж, давай лепить снеговика. Пеппа и Джордж лепят снеговика. Сначала они делают туловище. Джордж, это его туловище. Теперь они делают голову. Ему нужны руки, глаза и рот. Джордж принес палочки для рук. Пеппа принесла камушки для глаз и для рта. Вот и лицо. Снеговику нужен нос. Пеппа принесла морковку. Это будет нос снеговика. Похоже, снеговик доволен. Хотя ему, наверное, холодно. Снеговику нужна одежда. Он замерз. Джордж принес одежду, чтобы согреть снеговика. Теперь у снеговика есть шапка и шарф и варежки. Мама, папа, посмотрите! Мама-свинка тоже надела шапку, шарф и варежки. Это самый лучший снеговик в мире. Кажется, папа совсем замерз. Он не надел ни шапку, ни шарф, ни варежки. Папа, почему же ты без шапки, шарфа и варежек? Я не смог их найти. Они куда-то пропали. Кажется, я знаю, где папина шапка, шарф и варежки. Папины шапка, шарф и варежки на снеговике. О! Переведено и озвучено компанией New Media в 2011 году. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Лужи. Сегодня идет дождь. Пеппа и Джордж не могут поиграть на улице. Папа, дождь кончился. Можно нам поиграть? Можно. Бегите, бегите. Пеппа любит прыгать по лужам. Обожаю лужи. Пеппа, если прыгаешь по лужам, нужно надеть сапожки. Прости, мама. Джордж тоже любит прыгать по лужам. Джордж, если прыгаешь по лужам, нужно надеть сапожки. Пеппа любит присматривать за младшим братиком Джорджем. Джордж, поищем еще лужи. Пеппа и Джорджу очень весело. Пеппа нашла маленькую лужицу. Джордж нашел большую лужу. Смотри, Джордж, огромная лужа.
Джордж хочет попрыгать в большой луже первым. Стой, Джордж! Сначала я ее проверю. Все, тебе тоже можно. Прости, Джордж, это просто грязь. Пеппа и Джордж любят прыгать в лужи. Пойдем, Джордж, покажемся папе. Боже мой! Папа, папа, угадай, где мы были? Подумаем. Смотрели телевизор? Вот и нет, папа. Принимали ванну? Вот и нет. Я знаю, вы прыгали по лужам. Да, да, папа, мы прыгали по лужам. Посмотрите на себя. Ой. Ничего, это только грязь. Нужно убраться, пока мама не видела. Папа, когда мы помоемся, вы с мамой пойдете прыгать? Да, мы поиграем в саду вместе. Пеппа и Джордж надели сапожки. Мама и папа тоже надели сапожки. Пеппа любит прыгать и скакать в луже. Все любят прыгать и скакать в луже. О, папа Свин, ты весь грязный. Это только грязь. Переведено и озвучено компанией New Media в 2011 году. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Динозаврик потерялся. Динозаврик – любимая игрушка Джорджа. Динозавр. Джордж любит динозаврика. Иногда Джордж пугает Пеппу динозавриком. Как страшно! За ужином динозаврик сидит рядом с Джорджем. Простите, это ты, Джордж, или динозаврик? Кто это сказал? Динозавр. Перед сном Джордж с динозавриком принимают ванну. Добрых снов, Пеппа. Добрых снов, мама. Добрых снов, Джордж. И динозаврику тоже. Когда Джордж ложится спать, то берет в постель динозаврика. Любимая игра Джорджа – подбрасывать динозаврика в воздух и ловить его, когда он падает. Пеппа и папа Свин играют в шашки. Я выиграла! О, молодец, Пеппа! Джордж! Джордж, что случилось? Динозавр! Джордж, ты потерял динозаврика? Джордж потерял динозаврика. Ничего, Джордж, мы
найдем динозаврика. Это работа для сыщика. Папа, а кто же такой сыщик? Сыщик очень важный человек, он все находит. Я умею все находить. Ладно, Пеппа, ты сыщик. Джордж, я буду сыщик. Я найду твоего динозаврика. Может быть, сыщик захочет задать Джорджу вопрос? Джордж, где твой динозаврик? Джордж не знает, где его динозаврик. Сыщик должен догадаться, где динозаврик. Знаю! Я знаю, где он! Джордж брал с собой динозаврика в ванну. Значит, динозаврик в ванне. В ванне динозаврика нет. Ой, знаю, я знаю, где динозаврик. Джордж брал динозаврика в постель. Значит, он здесь. Выходи, динозаврик. В кровати динозаврика тоже нет. Ой. Может быть, поискать в саду? Да, в саду! Я так и думала. Где же динозаврик? Найти динозаврика очень сложно. Ой, динозаврика нигде нет. Джордж, ты любишь бросать динозаврика вверх? Может быть, ты подбросил его слишком высоко? Вот же он! Вот же он! Я первая увидела! Молодец, Пеппа! Ты просто замечательный сыщик. Динозавр! Джордж так рад, что динозаврик снова с ним. Может, тебе не стоит играть с динозавриком под деревом? Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама-свинка. А вот папа-свин. Свинка Пеппа. Детский сад. Пеппа и Джордж едут в детский сад. Джордж еще никогда там не был. Джордж, а тебе хочется в детский сад? Папа, скажи, а Джордж не слишком мал для моей группы? Не волнуйся, Пеппа. Ведь динозаврик и ты составите ему компанию. Динозавр. Но я хочу играть с большими, а не с Джорджем и его динозавром. Вот как. Пеппа не хочет, чтобы Джордж ходил в ее группу. Приехали. Папа, Джордж точно не слишком мал. Не волнуйся. Ладно, пусть идет. Пока. Мадам Газель присматривает за детьми в садике. Привет. Это мой младший брат Джордж. Здравствуй, Джордж. Вот бы и мне братика, как Джордж. Правда? Привет, я Дэнни Щенок. Это динозавр? Он же не настоящий. Динозавр. Здорово. Динозавр.
Динозавр. О, очень страшно. Это здорово. Джордж мой братик. С ним здорово. Пеппа гордится своим младшим братом. Давайте покажем Джорджу, как мы рисуем. Джордж не очень хорошо рисует. Может быть, ты ему поможешь? Да, это я могу. Я покажу ему, как рисовать цветок. Джордж, сегодня я научу тебя рисовать цветок. Сначала большой кружок. Нет, Джордж, не того цвета. А теперь нарисуем лепестки. Джордж, не такой формы. Теперь рисуем стебель и листья. Вот так. Джордж, у тебя все не так. А, ну что тут у нас? Я нарисовала цветок. Очень хорошо, Пеппа. А Джордж нарисовал динозавра. Динозавр. Здорово. Пожалуй, мы повесим рисунки Джорджа и Пеппы на стенку. Ура! Пеппа, ты должна гордиться своим братиком. Я горжусь. Ну как тут? Пора домой, родители пришли забрать детей. Можно Джордж еще придет? Да, и нарисует нам еще одну картинку. Что ты нам нарисуешь, Джордж? Динозавр. Еще одного динозавра? Может, ты научишь нас рисовать динозавров? Здорово! Да, здорово! Здорово! Hello, Disney Car Toys here, and today I'm going to unbox this cute Peppa Pig figurine set of Peppa and Family. Let's open up these pigs and then we can play with them in Peppa Pig's playhouse. I'm really excited to finally be getting the Daddy and Mommy Pig. Here are the pigs out of the box. Now Daddy Pig, he is much more round than the other pigs. He's got this big tummy and some facial hair, a little mustache and goatee. Daddy Pig's the only one in the family with glasses. And one cool thing about these figures is their arms move. You can move them up and down. And also their heads move. Uh-oh. Oh no! He took out Mommy Pig! Sorry, Mom. Let me fold out his legs to have him sit down before his big tummy knocks anyone else over. Now we can take a look at Mommy Pig. Now she loves her mascara. Check out her eyelashes. Those things are huge. And of course there's Peppa Pig. She's everybody's favorite. And look at her cute little curly tail. Ooh, so cute. And she can bend her legs to sit down and move her head just like her mom and dad. Now George, her younger brother, he's got the cute little curly tail, but uh-oh, his arms don't move, his head doesn't move, and his legs don't move either. He just has to stay where he is. No wonder he's crying all the time. I wanted to point out their little tails. It seems like Peppa and George have much curlier tails than their parents, so maybe their tails get less curly with old age. Who knows? Well, now that we finally have the whole family, they can sit down for a family dinner. Except for George, he's got to stand up in his chair. And Daddy Pig can be a little couch potato and watch some TV. Mommy Pig can bake some pie while Peppa does the dishes. Upstairs in the bathroom, Daddy Pig can give George a bath. And then after bath time, Peppa and George can go to sleep on their bunk bed. But wait a minute, we have no bed for Mom and Dad. It's alright, we'll improvise. Dad can sleep on the table. And Mom can sleep in the bathtub. I think we need a bigger house. Click on a picture to watch another Peppa Pig toy video. And don't forget to subscribe and like.
Thanks for watching and have a great day. Computer. It's Grandpa. He's broken the computer. What's the problem with the computer, Grandpa Pig? It's full of eggs. Eggs? Happy Mrs. Chicken won't lay any more eggs. I'm broken. Turn the computer off. Now turn it back on again. Did that fix it? I am very broken.